아 А то за ті фабрики свої всю Україні. Вибачте на слові армію, які важмо вибирати таких олігархів. Там є фабрика. Ми зібрались тут! На внутрішньому фронті, щоб виразити підтримку хлопцям, які стримують ворога на сході, добровольцям українського корпусу, який починався з декількох мисливських карабінів, і влада захотіла цих добровольців роззброїти, забрати зброю, яку вони здобули в бою, ми повинні виразити солідарність. с фронтовиками і показати, що ми забезпечуємо тил. Один за всіх! І за, за, за одного! Один за всіх! всі за Один за всіх! І всі за Героям! Слава! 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 слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть! Друзья, в самый разгар военных действий в самый разгар, когда говорят о том, что сейчас может быть очередная волна наступлений а со стороны кремлевского режима, со стороны сепаратистов и прочей мрази и нечисти, на фронте вчера ночью произошла а, жуткая провокация. Кто не знает, я коротко расскажу. Возле, нашего, возле нашей базы, на которой располагается 5-й отдельный батальон добровольческого украинского корпуса «Правый сектор», появились солдаты, Которые явно, выпол... может им не хотелось выполнять свой приказ Они построили там, установили блокпост Значит выдвинули переговорщиков, которые потребовали от нас сдавать оружие Очень интересно узнать, с какой это радости добровольческий украинский корпус Который свое оружие добыл в боях и не получил ни одного автомата, ни одного пистолета Ни одного гранатомета от государства Который добыл в боях с кровью, может даже через смерти Добыл это оружие себе для того, чтобы отстаивать территориальную целостность Украины должен теперь это оружие сдавать. Это позорное требование, которое мы никогда не будем выполнять. И Дмитрий Ярош, наш проведник, и Андрей Стемпицкий, командир добровольческого украинского корпуса, сказал, что оружие сдавать мы не будем, базу сдавать мы не будем, а если кто-то туда полезет, то мы будем действовать по законам военного времени. И понятно, что нынешнее большинство продажных мерзких политиков, у которых на руках грязь только и кровь, оно понимает, что рано или поздно те солдаты, которые из добровольческого корпуса, из других наших братских а, батальонов, да и простые солдаты, простые офицеры, рано или поздно придут сюда в Киев и спросят с этих выродков, с этой нечисти, что они делали в тот момент, когда наши бойцы умирали там. Они спросят, сколько денег они украли. Сколько денег они украли на бронежилеты, на автоматы, на, на другие вещи, которые необходимы на фронте, из-за чего гибнут там наши побратымы, не только из Дука, но и из, из армии, и из национальной гвардии. И мы действительно придем сюда и спросим. И никакие вот эти провокации, которые происходят там сейчас на фронте, на которые происходят сейчас возле нашей базы, они еще раз, я повторюсь, не дадут перессорить здоровую часть армии и добровольческий украинский корпус. Мы воевали вместе, мы будем воевать вместе с этой нечистью, и мы придем сюда после войны вместе спросить у власти, что она делала все это время, пока мы там умирали. Что она делала там, что она делала здесь, пока мы там заставили независимость. Что она делала здесь, пока она устраивала там такие провокации. И мы придем сюда и спросим, и э, это у нас Предупредительная акция. Мы хотим, чтобы власть сейчас вышла и рассказала, что происходит, кто устраивает такие провокации. Найти этого человека. Если это какой-то провокатор в администрации президента или в генштабе или в министерстве обороны, найти его, строго наказать, там не знаю, посадить на 10 лет или на 20 лет пожизненно, потому что это наносит огромный ущерб нынешней истории возле нашей базы и обороноспособности страны. Меня спрашивают журналисты, сколько будет длиться ваша следующая акция, если ваши требования не будут выполнены. Я отвечу, сколько будет длится наша следующая акция она будет длиться столько пока не сгорит дотла администрация президента Героям слава! Выход! под людьми будем.